такой энергичный танец. даже мы немножко передохнем, а передохнем вот ну, так. Мы-то все передохнем, но одна пара будет отдуваться. Дорогие друзья, что праздник? Какой праздник? День мы с вами отметили танцем. Мы с вами на кануне, находимся на кануне Пушкинской июня. В начале июня, 6 июня, возвращаем Пушкинский день России. И уже много полов, уже три дни, очень Один, два, другой, третий. 3 июня на красной положке мы будем выступать. 4 июня в село городке будем проложить. Пушкин ступень. И вот готовились к этому маркетиму мероприятию, У нас замечательная пара. Вот они. Ребята, а вот, вот чуть-чуть поближе подойдите. Валентина и Владимир. Я заодно о вас и скажу, потому что я специально ничего не переделала. Валентина Геннадьевна. Валентина у нас... Покажи, <свят> не надо. Я просто хочу сказать, что она всю жизнь была в банки. Так что человек, у ну, человека, казалось бы, в мозге повернуто совсем на другое. Однако, тем не меня, она уже много лет такая... танцует. А тут даже боюсь подходить полковник <свят> по имени Владимир Ильич. Да, Владимир Ильич, Владимир Ильич, аплодисмент. а вот, самое главное, что танцует там всего полтора года. Ну это не значит, что он танцует плохо, танцует. Вот так, и вы сейчас посмотрите. Они специально тут готовятся к карачаровскому балу, и, и, дальше это мы будем исполнять вот, на Пушкинских Днях в России. Бальш! Ну, в Звездном городке, по, в Звездном городке уже объявлен на официальный Пушкинский бал. Самое главное, мы для Звездного городка готовим. А для вас вот просто впервые вы смотрите этот бальс. Ну, в общем-то, я давно тоже в танцах. Я вам должна сказать, они его сами поставили. Они его сами поставили. И вы сейчас вам предоставляете возможность оценить, насколько замечательные у нас танцоры. Пальц на тему музыки Сверидовости на фильма Мете.